Все, можно? Слово главному тренеру соперника, Я хотел бы тот же вопрос вам задать. Принципиально было ли отличие подготовки к матча по сравнению с Киевской встречей, которого выиграли очень уверенно? Да, в принципе, разница была в том, что многое сегодня позволяли команде Одессы на площадке это та разница, которая была с Киевом. Сегодня я доволен результатом, не доволен качеством игры. Мы много э, дали легких мячей забить из-под кольца, легко давали получать. Не все, но в большую часть э, действительно грамотно находили те, э, тех игроков, которые были свободны. Поэтому э, все, наверное, так складывалось. Э, мы даем легко получать мяч, кто-то один выпадает из этой а, активной защиты и а, мяч доходит в то место, куда хотели, в принципе, доби, куда хотели отдать передачу одесситам. Где-то где, -то, где -то, может быть расслабленность была а, у моих игроков, но а, в какой-то момент опять же а, почувствовали, ну, наверное, что нельзя подпускать так, так близко и где-то опять сделали рывок, но вот эти перепады в игре любому тренеру не нравятся абсолютно. Поэтому в чем причина? Это задача тренеров разобраться, разобраться с игроками, почему так. Но то, что желание победить, желание не уступить на каждом площадке, это, это было, но опять же, вот это расслабление оно не годится абсолютно, не, не, красит любого игрока и команду в целом. Поэтому еще раз повторюсь, что результат есть победа, но игра еще не, не впечатлила меня. Ваш клуб уже расстался с Виталием Мачевским. Вот в частности, в сегодняшнем матче, несмотря на то, что ваша команда уверенно вела практически по ходу в большей части встречи, очень мало игрового времени получил такой опытный игрок, как Александр Неруш и только на последнее буквально мгновение выпустили Виталия Азотова. Ну, в частности, по Нерушу, как вы считаете, удовлетворен ли он своим игровым временем? Ну, я думаю, что это у Александра нужно спрашивать, но как любой тренер скажет, что кого бы не упускал тренер на площадку, тот должен использовать свой шанс и свое, свое игровое время в полной мере. Если тренер не упускает игрока, он хочет, например, что-то добиться, что-то наиграть, Александр опытный игрок, действительно опытный игрок. Но на данный, в, данной, в данной игре у меня был чуть-чуть другой план. Правильно или неправильно это решать, опять же, как тренеру и его ассистентам. Но в этой, в этой ситуации... Ну, раз выиграли, значит, да. Ну, я согласен, но, опять же, я, наверное, чего-то хочу больше, наверняка. Я, по поводу Виталия Зотова. Ну, конечно, тут нужно дать возможность ему почувствовать вот эту игру в этом зале с садистскими болельщиками, да, чтобы он был увереннее. И от игры к игре он, он эту уверенность показывает, но не все так быстро получается. Можно было так бросить сразу же с головой в этот омут, и потом неизвестно, что будет. выплывет ловить игрок или нет. Но, а, зная его характер, мы так полномерно все идем, И он будет заслуживать большего, конечно. Но а, я хочу поблагодарить своих ребят за, за, за игру. Опять же, свои нюансы мы, мы разберемся по приезду. И даже, может быть, сейчас уже по ходу а, есть заметки, которые мы можем сразу по горячим следам, следам сказать. Но а, я хочу пожелать удачи вашей команде, тренерам. Все получится, все, все, будет, все будет нормально. И я очень уважаю тренера Одессы и желаю только одного успехов и успехов ребятам, игрокам и болельщикам, чтобы они получали удовольствие от игр вашей команды. Поэтому все еще впереди, все, все я надеюсь, на, наладится, все будет хорошо. Будем надеяться, что какие-то баскетбольные годы к вашим словам прислушаются. Спасибо. Ну, я бы очень тоже это хотел. Желаю вам удачи. Все, товарищи, спасибо вначале. большое.